В эфире новости, в студии Анастасия Кобызева. Здравствуйте. Вот главные темы. Медики Алданского района активно осваивают программу по оказанию помощи пациентам с COVID-19. В Якутске продолжается дезинфекция общественных мест. Занимательные лекции, мастер-классы, конкурсы и многое другое. В Якутии стартовал онлайн-фестиваль Good Fest. Глава республики Айсен Николаев признался, что двойная нагрузка дается ему нелегко и приходится работать за двоих. Так, руководитель региона ответил на вопросы журналиста о том, как республика справляется без премьера. Напомню, что с 3 апреля бывший председатель правительства Якутии Владимир Солодов назначен временно исполняющим обязанности губернатора Камчатского края. По мнению Айсена Николаева, пока назначать нового человека в условиях серьезной эпидемиологической ситуации смысла нет. Ему нужно будет входить в курс дела, летать по республике. Айсен Николаев рассказал, что с утра он занимается оперативным штабом по восстановлению экономики, после обеда – оперативным штабом по борьбе с коронавирусом. Медики Алданского района вновь сели за парты. Они активно осваивают программу по оказанию помощи пациентам с COVID-19. Все ли получается, выяснял Руслан Павлов. В условиях пандемии дистанционное обучение прочно вошло в нашу жизнь. Остаться один на один с монитором компьютера и грызть гранит науки стало в порядке вещей. Видя лекции и презентации без прикладной практики, слушать немного непривычно и скучновато, зато никто не отвлекает от погружения в материал. Во-первых, это очень удобно в данной ситуации, в сложной. Удобно, доступно, легко. И, конечно же, это плюс в том, что мы продолжаем повышать свою квалификацию. Но, конечно же, желательно бы, сами понимаете, лучше иметь практику непосредственно в больнице, да, вот, ну, например, вот студентам, да. Две обучающие программы, подготовленные специалистами Алданского медицинского колледжа, направлены на оказание помощи при заражении ковид. Программы рассчитаны на 36 часов каждая и помогут повысить уровень квалификации порядка 1000 медиков среднего звена. Обучение проводится по двум образовательным программам. Первая программа – это оказание медицинской помощи пациентам и лицам с подозрением на коронавирусную инфекцию. Вторая программа – это интубация трахеи, обеспечение проходимости верхних дыхательных путей при коронавирусной инфекции. Хотелось бы отметить, что данное обучение проходит на бюджетной основе, то есть оно бесплатное, осуществляется с применением дистанционных образовательных технологий. Программа проходит на образовательной платформе, что очень удобно в нынешних условиях. В новых социально-бытовых условиях, которые диктует коронавирус, дополнительные знания помогут медицинским работникам повысить уровень оказываемых услуг, а также действовать четко и профессионально при столкновениях с пациентами, которые заболели коронавирусом. Руслан Павлов, Сергей Шипачев, Алдан. В Якутске продолжается дезинфекция общественных мест. Специалисты обрабатывают гипохлоритом натрия детские площадки, тротуары, автобусные остановки. Напомню, что сегодня и завтра все учреждения в столице региона проведут санитарную обработку. Это крайне важная мера в борьбе с новой коронавирусной инфекцией. К слову, пандемия меняет наши привычки. Так, специалисты Ниренгринской ГРЭС отмечают увеличение количества платежей за услуги теплоснабжения через онлайн-серверы. Эти средства энергетики расходуют на ремонтные мероприятия. В апреле ниренгринцы заплатили за тепло 50 миллионов рублей, не выходя из дома. Это на 41% выше мартовских показателей. Своевременные платежи – это показатель сознательности, надежности и ответственности наших потребителей. В связи с началом активной фазы ремонтных работ нам очень необходимы денежные средства для того, чтобы следующей зимой также бесперебойно и надежно обеспечивать теплом всех потребителей города Нерюнгри и поселков. Первый этап ямочного ремонта дорог в Якутске завершат до середины июня. Дорожники уже провели ремонт кольцевой развязки по Вилюйскому тракту и приступили к ремонту улицы Автодорожной.
Рабочие и техника Якутдорстроя устраняют ямы по проспекту Ленина, а со 2 июня выйдут на ремонт улицы Каландрашвили. Также ремонт пройдет на улицах Лермонтова, Пирогова, Халтурина, Строитель, Дзержинского, Черяева, Хабарова, Богатырева, Ярославского, Кулаковского, Белинского и Октябрьская. В план текущего ремонта дорожной сети Якутска включено около 40 объектов. Репетиция Парада Победы начнутся с 8 июня. Об этом сообщил главнокомандующий сухопутными войсками генерал армии Олег Салюков. Ранее Владимир Путин назначил дату проведения парада на 24 июня. Военные медики примут все меры для противодействия распространению коронавирусной инфекции. Они обеспечат всех участников парада средствами индивидуальной защиты, будут проводить регулярное медицинское обследование. Парадные площадки и техника пройдут спецобработку. Генеральная репетиция Парада Победы на главной площади страны намечена на 20 июня. В Москве ценители советской эстрады составили очередной рейтинг самых популярных композиций прошлых лет. В этот раз выбирали из хитов 70-х годов. И в список лучших шлягеров попала песня якутских авторов. Это знаменитая композиция «Тундара». Максим Кардозу продолжит. Тундара, тундара, мин тулам тумара, эригичи махам харен селякин куяр. Светлана Дордина – первая исполнительница песни «Тундара». В 70-м году она спела ее во время фестиваля творческой молодежи Якутского университета. На сцену я вышел, я так пропела, и песня пошла в народ, я хочу сказать. Я считаю, что «Тундара» – это первая настоящая эстрадная якутская песня, которая стала сразу такой популярной. Потому что до этого все под баян как-то, оно не звучало. И поэтому мне хочется сказать, что это можно отнести эту песню даже в шедевр. Песня «Тундара» была написана известным якутским мелодистом Виталием Андросовым. Тогда ему было всего лишь 17 лет. Стихи принадлежат поэту Ивану Федосееву Досо. Композиция в короткий срок стала так популярна, что ее в свой репертуар включила известная на весь Советский Союз певица Маргарита Суворова. Именно в якутских песнях, в якутском фольклоре, в музыке она нашла себя, нашла свою творческую харизму и сумела и выучить язык так, чтобы правильно петь на нем. И приезжала неоднократно в Якутию. И, как она сама рассказывала, зарубежные гастроли, на которые ее всегда приглашали, они не обходились без песен северных народов. И в том числе песен на якутском языке. Песня «Тундара» получила огромную известность не только в Советском Союзе. Она вышла на мировой уровень. Только представьте, в 1986 году Оргкомитет международных спортивных соревнований «Игры доброй воли» в Москве выбрал песню якутских авторов для церемонии открытия на огромной арене Лужники. Это событие транслировали десятки стран. Прошло 50 лет со времен первого исполнения композиции «Тундара», но эта песня до сих пор живет, прославляя не только своих авторов, но и всю Якутию. Максим Кардозу, Айсена Бурнашова, Виктор Олесов, Москва. ЕГЭ в Якутии стартует 29 июня. В первые 2 дня пройдут предварительные пробные экзамены без участия детей, чтобы еще раз проверить готовность системы. Об этом напомнили в региональном министерстве образования и науки. Очная сдача единого государственного экзамена пройдет с 3 по 23 июля включительно. Резервные дни запланированы на 24 июля по всем учебным предметам, кроме русского и иностранных языков, и 25 июля по всем учебным предметам. Для получения аттестата об основном общем образовании и среднем общем образовании ОГЭ и ЕГЭ в этом году сдавать не нужно. Аттестаты выдадут всем выпускникам на основе итоговых годовых оценок.
Занимательные лекции, мастер-классы, конкурсы и многое другое. В Якутии стартовал онлайн-фестиваль Good Fest. Это традиционное мероприятие целевого фонда будущих поколений, посвященное Международному дню защиты детей. Одна из главных целей – раскрыть потенциал молодежи. Итоги фестиваля и имена победителей будут объявлены 1 июня на инстаграм-странице «Фонд Якутия». Множество мероприятий прошло уже в эти дни, прошли занимательные лекции, были представлены проекты наших партнеров, Малая академия наук представила себя, были лекции по финансовой грамотности, мастер-классы по настольным национальным играм. Мы представили проект «Кырдах наука». Сейчас продолжается конкурс «Мы и родители», прошла интеллектуальная квиз-викторина, и 1 июня у нас пройдет шахматный турнир онлайн, и в этом вы тоже еще можете принять участие. К этой минуте у меня пока вся информация. Еще больше новостей на наших официальных сайтах jak24.ru и nvk-online.ru. Не переключайтесь.